Про те, почему украинские чиновники весь час намагаються проверять бизнес, міркує письменник Густав Водичка. Украинский бизнес жалуется на бесконечные проверки. Говорят придумали массу дурацких законов, чиновники приходят с проверками, берут взятки и уходят. Говорят, что где-то там в других мирах, где нас нет, нет проверок. Ну если уже приходят с проверкой, то это только для того, чтобы посадить. Вот в Штатах, например. Если к тебе зашли, это значит, что все документы уже готовы. Осталось только проверить сейф, забрать тебя и посадить в тюрьму. Вот такие у них проверки. Приходят только один раз. А у нас каждый день. Вроде бы неплохо. Проверили сейф, проверили шкаф, проверили стол, что-то нашли, но тебя не посадят. Ты заплатил и опять свободен. Может опять нарушать закон, такой же дурацкий, как и эта проверка. В принципе, все нормально, можно жить. Но все равно бизнес говорит, хотим жить там, где приходят только один раз. Ну, может быть, потому что они никогда не жили в том мире. А может быть, разница все-таки в архетипах. В том, о чем мечтают люди. Когда к американскому бизнесу приходят с проверкой, то тот, кто проверяет, и тот, кого проверяют, понимают, что в случае чего, если что-то не так, они противоречат великой американской мечте. Вот они против американской мечты. А когда к нашему бизнесу приходят с проверкой, то никто ничего не нарушает. Все соответствует великой украинской мечте. Это выбиться в начальники, прийти с проверкой, получить взятку и купить Майбах. Об этом мечтают все. Кто о чем мечтает, то это и имеет.